Люди фотографуются. Где они там находятся? Вот О, брат, привет. вот. Вот хочешь тушек живых, вишки и Да, Иван, то очень приятно. На подвысоцкого там на это самое, где там находится. Там, там, где незаконная стройка, там два павильона стоит. Но, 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 вот туда те но... стараются заценивать. И типа они, а, типа, но, они но... на то собирают вещи. А, а, а на... Где? На подвысоцкого. Да. Это наши там всем собирают да. на то вещи. Че? Вы что, больные на голову? Подожди. Наши собирают на то вещи. Два автобуса не, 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 не. уже отправили оттуда. Правильно. Это, это когда начали собирать? Ну, вот когда? Ну? А до этого вторая сотня... До этого? Нет, второе, Нет, второй не, сотни мы... там уже нету давным-давно. Ну, Зачем... Забудьте Зачем... об этом. Это ты убежала, ну, да. ты? Да, Палает Майдан. Просто понимаете, что а тут а, а кто поджог это, кстати, э? а? Да кто поджог ты что? Я знаю, что одно, Киев 2 У -у -у. развернулся и сказал, парни, вам удачи, мы против вас стоять не будем. А? И уж. Киев 2, порази. А Киев один а стрелял по нашему с автоматического оружия. Здесь? здесь? Да, здесь, здесь, а? здесь, конечно, здесь. Блин, а, мы... а Киев 2 сказал, типа... Пацаны, удачи. Мы с вами. Слава Украине. Герои славы. Развернулись и ушли. Вот это красавца. Вот это я понимаю. Вот это милиция. Не, ну насколько я понимаю, это же не милиция. Киев-1 это... Киев и Киев-2. Киев-1 и Киев-2 это милиция. А, это а, МВД. Помнили, вы... А, я еще один. Я не знаю, надо ему а. постоянно. Значит, а. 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 на подвесок, то он уже нет, петушек нет. там нет. Там же нет, там второй сотни. Нет. Один человек остался, который самый нормальный из них со второй Ребята, сотни, а что, который что, никогда что не был петушек. То сейчас охраняют стройки воюют э, ага, ага. Э, нет, так, потом... В, в нашем понимании, в том понимании, когда я был здесь на Майдане, hmm. это, сам, это были провокаторы, которые убивали людей, <гнал Indo> это самое из Донецка. Сейчас, börjar, сейчас на, <вот� personne> на, <с> на, на нет, но, в... Но... В этот нет, я тоже очень против этого. Но, нет, и а Петушками просто они сейчас... называются, потому что на получается, стороне, получается, да. Вадим Петушка, а уже, он уже на да. нашей стороне, понимаете? Вадим Петушка уже на нашей стороне, понимаете? Но все равно вот его а имя что? такое вот, а, так вот привет, разошлось, привет. что мы он... Сейчас, получат... Ты мне скажи, на... сейчас у вас на Львовске, стоят еще в этом здании? Да, на Львовске. Его... Живут они еще там? Я звонил, а <ррекленно> э, Люда, я сейчас люди она тут мне говорила, что в этом здании сейчас сидят э, петушки, там охраняют вместе с охраной. А ты? Я понял. <паспоем> а ты можешь э, набрать те, чтобы она меня набрала? Я против прощения, мы просто с вами, то есть, мое понятие, да, то есть, мое понятие, да, то да, мое понятие, это те кружки, которые, против которых мы воевали, когда не было. Вы понимаете? Это есть однозначно. Я просто думал, что забросили тут из Донецка опять, то есть, кто-то собирает провокацию. Нет, там и Донецкие, и Луганские, там все. Там и наши, там конечно. Нет, я знаю, то есть, как что вот

Видишь, Да, там, там уже это класс пацаны, это надо делать. Я даже свой телефон оставлю, с вами убивать этих Просто не, реально это Я прошу прощения, Просто дело ну, как бы, должно быть как во время Майдана. То есть, когда поймали, во-первых, я, тоже считаю, Люди ждут новых атак. Все ждут, все собираются. Так что как-то так вот. Велоферму единственное, что не смогли ни сжечь, ни забрать. Пойдем, сходим к велоферме. Правильно, а почему я а почему они не убили? Боятся мои боятся, боятся, я а согласен. Вы из востока? Чего вы не убрали свою власть вовремя? Я что вижу, же, что вы из а водой. Востока я. Ивянка, я вижу, совсем Ильяна. Понимаете, что правительство делает постоянно вот эти вот... что-нибудь. Постоянно. Зина, что, что у вас плачет. Ну, плачем. Ну, плачем. Илья Сагайдак защищает Майдан

нет, так вот он делает, делает сейчас этот байдлов для они того, чтобы убрать, для а того чтобы убрать Майдан. Убирать нужно власть, которая нам мешает жить. Она смена отбитого квичка, и которому дали две посады сразу в Киеве, они не решают проблему нашей действий. Все остаются на местах. Что милиция, что прокуратура, что суды. Они все остаются на местах. И всех устраивает то, что происходит сейчас в Киеве. Им, им, просто, им просто надо, чтобы все осталось на третьем уровне. Стоп, классный исполнитель. Те, которые эти схемы отработали, это милиция, прокуроры, судьи. Все они сидят опять на потоках и хотят, чтобы это все опять же продолжалось. Но мы... И, и, и другие представители э, других регионов, которые здесь находятся хотим, чтобы был у нас в стране порядок, лад а лад это значит, что власть слышит свое, э, народ. свой народ а если этого нет то что бы здесь бы не пытались сделать э, Майдан э, революция как бы это назвать я уверен в том, что они все-таки придут It's bad, it bad.